Арестовать, товарищ Перья, коэффициент трения. Врага народов. Привет, друзья, подписчики, и привет всем, кто смотрит мои видео. Видео на эту тему в интернете много, на разных языках, но в большинстве случаев вам там только сказки будут рассказывать, и все равно ничего не поймете. Именно почему детали под капотом скрипят и возникает шум. Так что смотрим видео до конца и установим истинную причину. Пригнали вот такую машину 2018 года. Из-под капота было слышно вот такой звук. Когда газовал и обороты увеличивались, звук тоже увеличивался. С одним взглядом все просто. Но не тут-то было. Кому интересно, какой черт залез у меня под капотом и что в конце концов оказался причиной, продолжаем смотреть видео. По ходу буду рассказывать полезные вещи для тех, кто хочет разобраться и на что обратить внимание в таких ситуациях. Расспросил туда-сюда, проконсультировался с мастерами, послушали скрип и вердикт. В таких случаях в первую очередь нужно менять ремень генератора. Купил ремень, заменили, и звук исчезл, и порадовался. Разошлись все по домам. Наконец-то смог ночью спокойно поспать. Утром завожу машину и снова скрип. Свист ремня или черт его знает. Звук увеличивался, когда увеличивал обороты двигателя. Но было то, что чуть успокоивал. Звук пропадал, как только чуть двигатель прогревался, через 2-3 минуты. А раньше до замены ремня звук был постоянный. Так иду к мастерам. Обсуждаем ситуацию. Слушаем, и никак невозможно отличить именно от какой детали звук скрипа доносится. Иду в автомагазин, покупаю ролик натяжителя. Меняем. Утром на холодную все равно слышно скрип. Иду снова в автомагазин, покупаю ролик и меняю еще один ролик. Утром все равно скрип. Снимаем и разбираем генератор. Внутри видно, что ротор задевал стартер и есть мелкие царапины. Шлифуем ротор и стартер, ставим все на месте. И надеюсь, что утром на холодном скрип не будет. Утро. Скрип все равно есть. Иду, покупаю натяжитель в сборе. Меняем. Скрип на другой день все равно есть. Смотрю много видео на YouTube. Да, есть много полезных видео. Осталось заменить или отремонтировать шкив генератора, кондиционера. Или заменить помпу. Нервы уже на пределе. Тут и включаю компьютер в голове. Начинаю рассуждать этот случай с точки зрения физики. Вот простая схема. Допустим, это шкив главного вала, который крутится и ведет за собой ремень. Когда угловой скорость V шкива совпадает со скоростью V вращения ремня, тогда все в порядке и чики-пики. Тут многое зависит от коэффициента трения между шкивом и ремнем. А что будет, если коэффициент трения недостаточно и на шкив скользит ремень? Тогда скорость V шкива будет больше, чем скорость V ремня. И тогда шкив и ремень начинают проскальзывать друг на друга. А что происходит, когда ремень скользит на шкиве? Правильно, будет издавать похожий звук. Вот и эврика, друзья. Так, продолжим рассуждать. Коэффициент трения увеличивается или уменьшается в зависимости от температуры трущихся деталей. Это зависит от материала деталей или от других факторов. Так как в нашем случае, когда температура шкива и ремня увеличивался, звук скрипа пропадал. Это говорит о том, что в нашем случае коэффициент трения увеличивался. Соответственно, скольжение между шкивом и ремнем пропадал, и звук скрипа тоже пропадал.
Вот так-то, друзья. Значит, главный фактор тут коэффициент трения. Свист ремня возникает, когда коэффициент трения низкий, и поэтому поверхность ремня из резины трется на металл. Арестовать, товарищ Берия, коэффициент трения. Врага народов. Но почему арестовать, товарищ Сталин? Коэффициент трения иногда полезен. Да, иногда полезен, а иногда нет. Продолжим наше рассуждение. Когда будет скольжение? Скольжение будет тогда, если ремень и лишки загрязнены, например, маслом. Когда ремень натянулся и увеличился в размере. И когда натяжитель вышел из строя и не может натянуть ремень должным образом. Да, теория хорошая, но практика тоже важна. Натяжитель менял, значит причина не в натяжителе. Промыл шкив и ремень с помощью желе для мойки посуды и зубной щеткой. Может, там каким-то образом масло попало, но скрип снова продолжался на холодном. На другой день иду в магазин для покупки другого качественного ремня. В магазине продавец заметил, что в прошлый раз другой продавец мне дал ремень размером 1710 мм, а родной размер 1707 мм. Значит, новый на 3 мм длиннее. Вот тебе. А еще, если ремень некачественный, оно могло еще и растянуться. И вот куда теряется наш коэффициент трения. Ее попросту не хватает, чтобы хорошо сцепиться шкиву на ремень, и ремень скользит. Скользит, и появляется звук. Подбираем другой ремень на размер 1705 мм. Продавец говорит, ремень итальянского производства, хотя черт ее знает. Лечу к мастерам, меняем ремень. Жду утро, когда двигатель будет полностью холодным. Вот и утро. Завожу двигатель. И слава богу, никакого скрипа и лишних звуков. Наконец-то, вот так с счастливым концом закончится эпопея моя со звуком скрипа под капотом. Кто посмотрел видео до конца, сделает правильные выводы, и думаю, этот пример многим пригодится, так как такое объяснение вы не найдете в интернете. При длительном эксплуатации ремень растягивается или натяжитель слабеет. Вот и возникает скольжение между движущихся деталей, и возникает звук скрипа. Ну и, конечно, звуки могут быть разные. Цоканье, например, и причины тут другие. Все в одном видео не выложится. Обязательно пишем комментарии, что понравится и что нет. Пишите ваш опыт и так далее. Главное, делитесь этим видео в соцсетях и подписывайтесь на канал. Так вы поможете развиваться этому каналу. Спасибо всем за внимание и простите, что не все видео у меня получаются крутые. Для этого нужен подходящий момент и муза.